Всем доброго дня! Сегодня 17 декабря. Зима. Почти предновогоднее настроение. Но только не здесь. На улице холодно. Плюс 17. Ночь сегодня обещает быть совсем холодной. Плюс 9. Это очень холодно, потому что стены и полы здесь каменные. Дождик иногда брызгает. Но в целом я могу сказать, что погода холодное российское лето. Я очень много лет уже живу здесь. И скажу, что сейчас мне холодно при температуре плюс 25. Это очень холодно. Сегодня пятница, шаббат наступает. Все уже приехали с работы, машины стоят на своих местах. Движения уже мало, никого не видно. Да и погода особо не располагает к прогулкам. Небо сливается с морем, море сливается с небом. Немножко мрачно, но все равно зеленые пальмы радуют. Зеленые деревья, свежайший воздух без песка. Это просто отлично. Всех хочу поздравить с наступающим через 2 недели Новым годом. Пожелать я хочу счастья, крепкой дружбы, взаимной любви, чтобы в жизни большой и прекрасной только дни золотые текли. Обнимаю вас крепко всех, мои подписчики. Всех израильтян поздравляю, русскоговорящих. И всех граждан, которые живут в России, в нашем бывшем СССР. Спасибо всем, что вы есть.